Только что машина вот это вот забирала стекло. Я первый раз за 1,5 года увидела, как это все делается. Ну, здесь, конечно, ну понятно было, что открывается этот люк, и все это там высыпается, но ну, как бы я не видела просто так. Это такой грохот был, когда сыпалось вот это вот стекло битое вот туда, как бы в машину уже. Вот. Ну, зато, конечно, это очень правильные такие моменты. Сортировать мусор, крути не верти, это очень правильно. Я утром проснулась, ни яиц, ни сырка, ничего. Поэтому вот, как вы видите, я пришла. Беру, пробую разный сыр, а потом все равно возвращаюсь вот этому нашему. Так, надо круассанчики взять, свеженькие, очень симпатично выглядят. Вот у нас персонажи здесь, конечно, живут. Сначала поставили эту миску. Вроде бы, как, знаете, с таких побуждений кому надо забирать. Уже, знаете, злоупотребляют вот этим. Когда можно выставлять что-то, чтобы кому-то отдать, ну, это в хорошем состоянии. Начинают выставлять лишь бы что, лишь бы до мусорника не донести. Хотя есть, пожалуйста. Все открывают. Хотя есть специальная для стекла. Возьмите, пожалуйста, отнесите. Нет, сначала эта миска начербленная, треснутая стояла. Теперь она уже разбитая валяется. Хозяева хоть бы подмели. Ой, все, тут заходишь в этом парадном, парилка такая. Из-за вот этого еще стекла. Ну вот, мой же завтрак. Ой-ой-ой. Вот круассанчики. Да. Была бы еще авокадик, да? Но, к сожалению, нет авокадика. Ну, и так тоже вкусно. Мои девочки дорогие, всем привет! У нас сегодня вторник, 23. Вот, я еду на ногти. У нас сегодня утром было, ну вот до сих пор, до 2 часов дня, было так классно. Было небо затянуто не тучами, дымкой, знаете, вот такой прям дымка белой, плотно. И было так хорошо. Ну вот прям, ну вообще шикарно. Не светило вообще в квартиру, вот это вот паленое, вот такое ядреное солнце. Была такая более-менее прохлада, вообще было идеально. Я еще сходила в магазин, вот, вообще комфортно, замечательно. Все, я сейчас, вот мне выходить, сейчас 10 минут 3, мне на 3 нужно на маникюр, вот уже прошел, 4 недели прошло, вот, и на сегодня записано. И вышло все, ну так по прогнозу было. И резко с 27, резко 31. Пока еще, что потом будет 33. Туда, ближе к 4 часам. Боже мой, это так выматывает. Простите, что я вам ною, но вот это сейчас, ой, капец, как от этого дурно просто. Вот этого же, блин, падает и все. Полностью, не знаю, энергии совершенно нет у организма. Вот. Ну ладно. Все, всем хорошего дня. Люди готовы уже наголо раздеться, хотя есть те, которые ходят в куртках, в пуховиках. Удивительно, конечно. Люди, насколько, наверное, у всех людей разный теплообмен. А вот, кстати, девушка стоит в спортивной кофте, довольно-таки теплой, ну, с веером. Ну, как-то так. Обновила свой маникюр. Те все разы хотела сделать френч, но мастер говорила, что у нее нет времени. На сегодня время оставили. Я пришла и понимаю, что ну не хочу я сегодня френч. Вот захотелось просто вот такие вот. Вот поэтому. Ну, а мастеры рада стараться.
Она мне все время договаривала от френча, то времени у нее нет, то она прям выводит там слишком все прям идеально, постоянно не успевает. Сегодня вроде бы, ну что, френч? А я сижу, понимаю, то, что и не хочу я сегодня френч. Говорю, ладно, на ваше счастье, не френч. Вот такая вот красота. Вот. Вот столько людей у нас. Здесь постоянный праздник на этой улице. Никогда не поймешь, какой день недели. Все время многолюдно, празднично. В общем-то, так. Он спанен. Знаете, как с фламандского он спанен, это ну, релакс, расслабляющий. Расслабляешься, успокаиваешься. Вот, это. Вот здесь такого добра хватает. Одни таланты у нас дома. Посмотрите, какое мясо готовит себе Валерыч. Это говядина, да? Смотрите, какое оно симпатичное. Салатик. Сезонный, так сказать. Mondeling doen. Je weet het niet. Nee. Pieter. Pieter, oké. En spreken met de luisteraar. Ja. Of zeggen. Bij als je zegt ik vind luisteren heel moeilijk, dan is schrijven leren. Moet je die paraat zijn? Окей, я сдала. Вот они, сертификаты. Закончился. Делаю марку. Вот такие вот. Зашла в магазин, даже питы вот эти закончились, которые, или тортильи, как они там называются, но питы, они, наверное, более потолще. Тортильи, вот это только маленькие, мини остались. Вот, и так как он у нас не ест ни огурцы, ни помидоры, я решила ему положить кукурузу. А курица, девочки, я замариновала филе. Просто очень много сухого чеснока, перца, ну, соли немножко, майонез. И немножко в гриле. Какая она получилась обалденная, вкусная и сочная. Неимоверно вкусная курица получилась. Я вроде бы не первый день. Очень сочная. Прям, знаете, как буженина. Вот такая вот сочная, совершенно не сухая. И немножко, сколько в гриле я подержала? Минут по 5 с двух сторон. Обалдеть просто. Сама в шоке, так сказать. Вообще прям очень сочные кусочки. Сейчас 4 часа дня. Это, в принципе, самый такой вот оживленное время, да, вот днем. Вот, дети идут там со школы, со своих дел. Взрослые уже до 4 часов обычно здесь работают, уже идут за детьми, идут с детьми, магазины, вот эти все дела. Сейчас пусто. Посмотрите, как для 4 часов дня вот эта вот одиноко проезжающая машина, это прям, ну, необычное явление. Но уточню, что вот до конца недели правительство сказала, что детям не ходить в школы, то есть отменила занятия, потому что сейчас, наверное, не знаю, все, ну, показывает 30 там, сколько, 35, но, наверное, все 40, потому что реально, ну, я вам даже описать не могу, какая жарина вот стоит, а завтра будет еще больше. Завтра, в пятницу, будет пик. Просто показано по прогнозу 37-38. Это значит, что будет, ну, соответственно, намного больше. Людей зонты. Но, похоже, это солнечная сторона домов. Здесь люди, конечно, вешаются. Потому что именно весь солнцепек получается вот на эту сторону. И не знаю, до скольки. И плюс еще световой день здесь. Ну, не знаю, до 10-то точно. После 10 только начинает солнце заходить. Так уже начинает темнеть. Посмотрите на меня. Я тоже не исключение. Я очень страдаю сейчас от этой жары. Очень. Потому что я не могу. Нет даже спасения дома. Понимаете? Вот я читаю под вот этими вот новостями в комментариях. Да, люди пишут. Да подумаешь, кондиционер можно включить. Да подумаешь, это прям не новое явление. Уже, ну, жара, это лето.
Вы понимаете, что здесь люди к этому не привыкшие. Еще 3 года назад, может быть, даже 2, там был период небольшой жары летом, но не так часто, как вот сейчас, только начало лета, а это уже второй период, вот, ну, именно вот такой вот сумасшедшей жары. А во Франции там еще хуже, там вообще 40 прям вот держится стабильно, чисто вот по прогнозу, а так на солнце там, я не знаю, сколько говорят. И просто здесь люди не привыкшие. Здесь раньше, вот мне рассказывали люди, что еще 3 года назад здесь летом без кофты, без курточки из дому не выходили вообще. Они просто не видели. Для них это просто шок сейчас. Вот такая вот жарина до такой степени и такая вот продолжительная, что нет ни днем, ни ночью передыха. Ну, ночью еще куда ни шло. Но эта ночь была вообще ни капли ветерка. Было просто, конечно, ужас был. Я, допустим, не спала до 4 утра, потому что для меня это, ну, пытка на самом деле. Вот. А кондиционеры по той же причине, потому что не было у них раньше такой жары, да, и электричество здесь стоит столько, что они люди очень экономные, очень. Здесь хоть и страна, Бельгия, которая, ну, одна из лидеров, да, в Европе по заработным платам, но здесь к деньгам относятся очень разумно, здесь очень большие счета, здесь очень велика стоимость вот этих коммунальных вот этих вот платежей, поэтому деньги здесь считают и направо-налево здесь не будут. Здесь воду используют, я вам скажу, собирают неделю в посудомойках посуду. Даже вот ходили к нам, так кто-то рассказывал, когда я была на интеграционных курсах, рассказывали, что даже вот бельгийцы рассказывали, что экономия воды, то есть раз в день душ, это потолок. Просто потолок, и очень-очень быстро, очень быстро. То есть зашел-вышел, не так, как у нас. Вот, и посуду даже они просто смывали моющим, то есть моющим мыли, и все, и потом уже насухо, то есть сильно там не выполаскивали под струи воды, и складывали, если там уже вручную решили помыть, и насухо вытирали уже просто полотенцем, то есть не смывали. Ну, то есть вот такое все. И поэтому, когда приехали украинцы, они были в шоке. Люди, которые поначалу, ну, приняли у себя украинцев, да вообще, то есть они почему-то решили, что мы вообще воды в глаза свои не видели, настолько мы вот прям, им показалось, что мы прям нерационально воду используем. Они просто, потом уже люди объяснили, что у нас просто вода недорогая, и у нас люди привыкли полноценно ей пользоваться. Вот, поэтому кондиционеры здесь, я тоже думаю, что вообще была не первая необходимость, но сейчас, если это устаканится такое, конечно, если такая жарина будет постоянно, то, я не знаю, я думаю, люди что-то, конечно же, будут предпринимать. Ну, в принципе, сейчас есть какие-то сплит-системы, но понятное дело, что это уже устанавливается в новостройках, да, в помещениях, которые строятся, в старых домах. Я даже не знаю, конечно. Они тоже уже прогреваются, говорят, там, где всю жизнь были холодные комнаты, холодные помещения, нулевые вот эти вот этажи, даже там сейчас стоит пекло. Вот, так что, а в Париже я представляю, что там в Париже, потому что еще когда мы были 4 года назад, по-моему, или 3 года назад, 3 с Дашей, когда мы там 10 дней как бы жили, это реально, там была чуть помягче жара, но уже жара была в тот период. И действительно в торговых центрах, там где в раздевалках, ну везде, там вообще нету. На вокзалах, в транспорте вообще нет кондиционеров. Здесь хотя бы зайдешь в ТЦ, кондиционер, в транспорте кондиционер, на вокзале кондиционер, в метро кондиционер. Здесь, то есть, ну, все отлично в этом плане. Ну, в любое заведение зайди, хотя в школу мы сегодня ходили вот за вот этими вот, за результатами. В общем-то, жарина была, очень, прям все было открыто настежь, и помещение нагрето кондиционером и не пахнет. Там кое-кто там с учителей принес себе вентиляторы просто. Какая милота, высадили цветочки. Вот, с 2 сторон. Не было раньше этого, да я точно помню. Птички поют здесь. Просто вот с этой стороны начинается огромный парк. Но это практически лес. Я уже дома. Надо же что-то поесть в итоге за сегодня. Вот гречка, колбаски, помидоры. Сейчас еще горчицу принесу. Мне очень нравятся вот такие колбаски именно с горчицей. И все. Продолжаю свой блог про погоду. Сегодня будет 37. И сейчас уже 11:30. Я пришла, ко мне прилипло все было.
прилипло все, и просто духота такая, что кажется еще немножко, просто уже нечем будет дышать. Вот прямо здесь такое ощущение. Очень тяжело на самом деле. Хочется прийти домой и под кондиционер элементарно, но увы. Но сегодня хорошо, что есть ветер, ветерок. Вот видите, немножко продувает, делаешь, когда сквозняк. Видите, так, конечно, намного легче. Потому что пару дней вот перед этим вообще не было ветра. Просто тупо был стоячий, горячий воздух. И это настоящая катастрофа. Вы меня простите, что я вам все про погоду, но это сейчас реально наболевшее. Вот. Зашла только что, купила у марокканцев, наверное, да, или кто, марокканцы, наверное. Купила арбуз, не знаю, если честно, они там стояли, их же постоянно толпы везде, их друзья, их, не знаю, родственники, кто они там, они все время толпами стояли. Там мужчина там один нарезал там дыню, угощал, еще меня тоже угостил, спасибо ему большое, но я не люблю дыни, я отказалась. Да мне было просто стыдно вот трогать вот так вот, знаете, они хоть и пленки, просто чтобы понимать, что он, ну, какой-то, знаете, твердый, не мягкий. Поэтому я взяла такой, чтобы не совсем и большой, потому что мне его нужно было еще нести. Вот не знаю, какой, но в любом случае свежий. Вот этот свежести, знаете, ощущение это того стоит. Потом взяла у них Рио по хорошей цене было. Это вот 6 с чем-то помидоры. Еле выбирала. Ага, все равно. Это вот. Как бы ты не выбирал. Соль. Наконец-то уже неделю соль купить. Забываем, как и туалетную бумагу, знаете, мелочь все время в последнюю очередь. И картошки взяла. Не знаю, наверное, еще старая. А нет, вроде как молодая. Да, вроде как молодая, похоже. Короче, взяла картошки. Вот. Так, мы с Маркушей дома вдвоем. Купила, это все-таки молодая картошка. Думала чеснока кинуть, Марк не любит. Укропа нет, поэтому просто с маслом. Но я ее хорошенько так посолила, и поэтому вкусно получалось. У нас были сосиски, я не очень хорошо очистила, потому что они очень-очень горячие. И дома жарко, у меня просто нет сил, честно, соприкасаться с чем-то горячим. Пусть Марк сам себе чистит. Я вот себе сделала салатик. Марк не любит это все. Он будет с молоком. Так что вот такой вот ужин. Мой завтрак сегодня. Так, через силу, потому что надо. То, что там, за бортом, я вам даже не хочу и рассказывать. В общем, мы решили с Валерычем поехать в ТЦ. Там все-таки кондиционеры, просто там полазить, потому что дома нет сил от слова совсем. Это такая просто духовка, душегубка, что реально, вот как видео показывали, что яйца жарят вот на, под солнцем на сковороде. Ну, это вроде бы как во Франции, я не знаю, где у нас та же самая история. Вот, и думаем, скорее всего, может быть, даже купить еще один вентилятор, потому что один у нас не справляется, один у Марка, а у нас уже настолько все прогрелось, верхний этаж под крышей, что у нас реально можно жарить яичницу и на окне, и вообще в квартире просто духовка, понимаете? Эта ночь просто была духовка. Если, допустим, хотя бы после 2 часов ночи, немножко остывало и было хотя бы по-божески спать, часов до 7 утра можно было поспать, то сейчас нет. Сейчас уже просто нет, это просто какая-то катастрофа. На самом деле я не пойму, почему так тяжело это все. Фух. Вот, люди вообще теряют сознание постоянно. Это, скажите, скорая помощь ездит, это очень тяжело. И в перспективе самое интересное, если еще 2 дня назад, в перспективе на следующую неделю было 23, 22, 21, 24, 25, то вот на сегодняшний день в перспективе уже поднялась, уже 23, 25, 26, 27. И я боюсь, что завтра мы посмотрим, и будет 40 градусов. И на следующей неделе. Все к тому идет, на самом деле. Ладно, пойду я на постояла с вами немножко. Вот так перебежками ходишь, на самом деле, и все. Вот от тенька к теньку. Пойду, на остановку, буду ехать к Валерию.
У меня майка, девочки, шорты и вот такие вот пляжные сланцы. Я хотя бы точно знаю, что мне сейчас ничего не натрет в них, потому что любая другая обувь какая-то как кандалы на ногах, знаете, ощущается на самом деле. Фу. Вон, видите, скорая кому-то приехала. Да везде по городу, только и смотришь с мигалками, там. Мотаются, ну, пожилых людей много. Да не пожилых. Я не знаю, а дети разве им легко? Вот это все. Единственное, конечно, вот людям с африканских стран, наверное, им, наверное, более-менее. Вот. А так. Также люди, конечно, ходят под зонтиками. Очень правильная такая тактика. В Китае Даша говорит, что все лето все под зонтиками. Там тоже жгучее солнце, плюс там люди, конечно, бережно относятся к своей коже. Ну и вообще. Там под прошлым видео, по-моему, Диана мне написала, что про смешного мужика в шапке, ну, когда я вам показывала наших хасидов, которые в такую жару, ну, в таких вот своих шапках, вот этих вот больших. На самом деле это у них такая вот одежда выходного дня и праздничная одежда. И у них настолько вот эти сильные вот эти вот традиции, вот эти все вот их религийные вот эти все обряды, что там нет, никакая жара, хоть камни с неба, там ничего, помеха этому не будет. То есть это у них наряд круглый год, один и тот же. Вот такое. Поэтому это не просто так мужик одел шапку. Я же показывала, да, там много шли, вот у них одинаковые одежды. Плюс, конечно же, у них тоже там есть очень состоятельные, ну, более не очень состоятельные люди. Одежда у них вся в черная, у них черно-белая. Вот женщины вообще все в черном ходят. Ну, единственное, конечно, бренды. У кого есть деньги, там, конечно, все очень дорого. Они же, женщины, ходят в париках. Парики сумасшедшие дорогие. Все с натуральных волос. И здесь даже есть фабрика по пошиву париков. И отсюда заказывают парики вообще по всему миру. Их же община разбросаны же по всему миру. Вот, хасиды. И вот здесь именно находится вот эта фабрика по пошиву. Кстати, наши девочки здесь работают тоже. Вот такое вот. И женщины ходят только в париках, только. Вот. В каком-то возрасте там их стригут и одевают парик, все, они не могут показывать волосы. По-моему, даже мужу, если я не ошибаюсь. Там у них все так вот, прям в ежовых рукавицах. Там большая часть работы по дому на мужчине. И за детьми. И самое интересное, что вообще нет претензий. То есть у мужчин к женщинам. Вот мне рассказывала одна моя знакомая, она работает у них, ну, она помощница по хозяйству. И говорит, смотрю, господи, говорит, засунула кусок мяса ближе к ужину. Ну, это ж мама семейства. Вот он сгорел, короче. Вот приходит же муж. И она, это ж моя знакомая, думает, ну, сейчас ей попадет. Ничего подобного. Ест, присмакивает. Еще детям говорят, вот попробуйте. Вот смотрите, какое мама мясо нам приготовила. У них вообще другие отношения и в семьях, нежели у нас. Там вообще у мужчин вообще нет претензий к женщинам. Женщина там много чего не должна делать. Там очень много чего мужчины должны делать в семьях, и это все нормально. У них, короче, все говорят, что очень здоровый климат в семье. То есть дети вообще спокойные. Хотя дисциплина, конечно, у них с детства ой-ой-ой. Говорят, положено спать там в такое-то время. Все, отправили, что хочешь. Вот. У них и кнут и пряник, знаете. У них вроде бы и строго, но с другой стороны как бы мягко. Вот так вот. Поэтому дети у них совершенно не истеричные, не шумные, довольно-таки спокойные, воспитанные, адекватные. Вот. Это, по-моему, 2 трама подряд идет. Ждала, в итоге 2 подряд идет. То ни одного, то прям гуськом все. Боже, это счастье. Это великолепно. Так, где-то тут мой муж сидит. Нас поставили здесь автомобили продавать. По-моему, в прошлом году тоже было. Именно летом. Ну, крути не верти, а обед у людей по расписанию.
смотрите. Сейчас как раз обеднее время, и все столики заняты. Полная посадка. И так просто отдыхающих здесь тоже хватает. Все же лучше, чем дома без кондиционера или на улице. Короче, девочки, зашли только что в Медиамаркет, вентиляторы разобрали все. Полностью все. Вот даже тех дорогущих, которые оставались, когда я брала, нам нету, вообще ничего нету. Просто вообще ничего нет. Я зайду еще в Прюдвай. Я в прошлый раз, когда была, там был такой маленький, ну, не маленький, а который не на ножке, а который просто на тумбочку ставить. Наверное, и тут уже нет. Но я пошла в Медиамаркет в прошлый раз. Не захотела такой. А сейчас, наверное, будешь рад любому. Вот, пожалуйста, продаются вот эти накидки на кровать. А Даша на Тему заказывала 5 евро. Все удовольствие. Вот, пожалуйста. Вот так, чтобы москиты всякие не кусали ночью. Ну и для романтики. Такая сумочка симпатичная. Такой летний прям приятный цвет. Ходила по магазинам, но официально скидок еще нет. Еще как бы, не знаю, может накануне мы уже, но иногда кое-где на ценниках, как всегда, можно встретить. Но так, как бы прям в больших скидах официально нет. Да тут, в принципе, без скидок сейчас магазины переполнены, потому что пойти людям некуда, на улице жарко, и все здесь сейчас приехали в торговый центр, а их здесь не так уж и много по Антверпене. А я себе хочу какую длинную футболку купить, дома ходить. Вот. Ну, это прям платье. Мне охота в Праймерк ехать. В Праймерк это нужно ехать туда, в центр. А там сейчас еще закрыто метро. То есть нужно пешком идти довольно-таки прилично. Только что увидела одну пожилую пару, в уголочке сидят на стульчиках. Она веером обмахивается, а он книжку читает. Люди просто пришли, спасаются от жары. Представляете? Купила в H&M 2 базовых футболки, одну себе желтенькую и одну белую марку. Вот. Все, иду там где-то Валерий мой сидит. Только что знакомый позвонил, лохнут поезда, представляете? Человек еле добрался с Брюсселя в Антверпен, еле-еле просто глох поезд, кое-где там даже дымился, и плюс они еще не очень новые. Вот. Проще было вообще отменить рейсы, чем, допустим, вот такие вот обстоятельства. Да, ну, это на самом деле я сама вижу своими глазами, что ну, вот это катастрофа для этого региона, да. В общем, мы уже дома. Честно вам скажу, оно ничего не спасает. От слова совсем. Вроде бы приехали в ТЦ, вроде бы было, ну, нормально, вроде бы приятненько. Потом ТЦ настолько забился людьми. Люди приезжают, и мы уже ехали домой. И трамвай за трамваем подходит, и оттуда прям толпа людей выходит. И я вам скажу, я не пойму, в чем дело. То ли в ТЦ отключили, получается, кондиционеры, то ли настолько людей много, что кондиционер не успевает как бы работать, я не знаю. Но в какой-то момент наступила такая же ужасная духота. Дышать просто нечем, кислорода просто нет, и поэтому мы решили все же ехать домой. То, что было на улице, это я вам просто не могу описать. Это просто пекло. Взяли марку Макдональдс, приехали домой под душ. Уже 2 раза, наверное, или 3 уже под душем. Ну, я решила, что
честно, лучше проводить дома. Вот эту вот жару. Единственное, что я сглупила, нужно было брать 2 вентилятора. Сегодня просто все везде разобрали под завязку. Даже одного какого-то там бракованного, какого-то там супердорогого ничего нет. Просто даже нет названия на вывеске, что вентиляторы. Вот так вот. Вот. К морю ехать тоже думали такие, может завтра поехать в Остенде. Потом как представили, ну да, там немножко температура ниже, но это опять под открытым солнцем, вообще не хочется сидеть под открытым солнцем, а начинать покупать сейчас вот это зонты, вот эту всю это, вот эту атрибутику, ну его. Будем надеяться, что через 2 дня все наладится, честно, потому что я не знаю, как в странах, в жарких люди живут, как они работают, там, где постоянно, круглый год, вот такая вот жара, я не знаю. А есть же такие страны, да, по-моему, там, где круглый год жара. Там, конечно, есть сезон дождей, плюс-минус, вот. Не знаю, конечно. Но я сегодня подумала о том, что если мы все же природу допечем, и реально произойдет какая-то смена климата, как обещают, да, и вот это вот такое будет постоянно, это реально можно, человечество может просто вымереть, это 100%, потому что это, конечно, пипец. Вот. И даже говорить не о чем другом, только вот потому что ты каждую минуту ты страдаешь просто от жары. Но вы можете вот наблюдать меня, на кого я похожа. Так что вот такие вот у нас дела. Надеюсь, следующий влог уже будет совершенно на другую тему. Дай бог, все будет хорошо. Ну вот, дай бог, что этот период закончится. Вот, и летом мы его больше не будем наблюдать. Честно, уже прям не хочется. Вот. Надеюсь, у вас у всех все хорошо, что вы лето проводите намного лучше, вот, чем мы сейчас. Вот. По крайней мере, всем вам этого желаю. Всем пока-пока. Увидимся, надеюсь, скоро.